Здравствуйте! Вы смотрите телепроект «Недвижимость в Якутии» и с вами я, Роман Пестерев. Самосознание любой нации определяется знанием своей истории и сохранением духовных ценностей. И поэтому особенно приятно осознавать, что этот 2013 год стал знаковым для нашего города. А именно, свое 350-летие отметил вновь возродившийся Спасский мужской монастырь. История Спасского мужского монастыря начинается с 17 века, когда на пожертвования царя Михаила Федоровича Романова, потом его сына Алексея Михайловича, были построены первые храмы Спасского монастыря. Именно с этого момента и началась монастырская жизнь. Наличие этого монастыря здесь, в Якутии, и в целом на Дальнем Востоке сыграло очень значимую роль в деле просвещения, миссионерского служения, в деле простой и часто бытовой помощи людям. Спасский монастырь изначально был, как и весь город Якутск, деревянным, но многие вещи, время, иногда пожары часто разрушали наш город и сам монастырь, поэтому со временем монастырь стал во многом каменный. И в таком виде, достаточно благоустроенным трудами и усердием многих его настоятелей, монастырь вошел в 20 век. К сожалению, в 20 веке наша страна и Якутия в том числе утеряла очень много удивительных шедевров зодчества, не только каменного, но и деревянного. Хотя, слава богу, в Якутии у нас много чего сохранилось. Восстановление храма началось в 2011 году. Монастыря к этому времени уже не существовало не только документально, по церковным канонам, но и физически. Не оставалось ни одного здания, кроме здания архиерейских покоев, в котором нынче располагается музей истории народов Севера. Все остальные здания, храмовые, все полностью келейный корпус были разрушены. В наследии епархии Якутской осталась небольшая часть земли и остов сгоревшего здания духовной консистории. С возникновением в 1870 году самостоятельной якутской епархии духовное правление было реорганизовано в духовную консисторию. В ведении консистории находились управление епархии и церковный суд. В 1919 году консистория была преобразована в епархиальный совет. К сожалению, историческое здание в своем таком внешнем, прежнем виде не сохранилось, но сделав необходимые замеры, фотографии, мы постарались это здание восстановить и вернуть городу в том виде, который оно существовало, причем на прежнем месте. И сегодня из окна не только нашего храма, но и окружающих домов, музея, школы, просто проходя мимо, мы можем увидеть вновь обретенное здание духовной консистории для нашего города. Здание вполне историческое, здание, имеющее право на существование. Ныне территория Спасского мужского монастыря совсем небольшая. Вот мы с вами, стоя на паперти нашего Спасского храма, можем вполне обозревать всю территорию монастыря. И на этой территории сейчас уже мы видим восстановленный корпус Спасского монастыря, братский келейный корпус. Это так внешне выглядело здание духовной консистории. Здание еще будет, конечно, украшено окна наличниками, и внешний его вид будет более благоукрашен. Но сегодня мы уже видим то, что себе исторически представляла эта территория, это небольшая часть Спасского монастыря. А в корпусе, в котором сейчас завершается строительство, будут располагаться братские кельи. Кроме того, библиотека монастыря, воскресная школа не только для детишек, но и для взрослых, трапезная, которая также будет заниматься благотворительностью с начала своего открытия. И, конечно же, музей истории православия Якутии и всего Дальнего Востока. Храм, в котором мы находимся, первый храм в 21 веке деревянный. Прежде весь город Якутск был деревянный, храмы все были деревянные. А вот в 21 веке здесь, на этом месте, было решено создать первый храм деревянный в городе Якутске и осветить его в честь нерукотворного образа Спасителя, в честь которого освящен сам Спасский монастырь. Первая свая освящена в апреле 2012 года, достроен и освящен в конце августа того же года. Это удивительное событие, с которого, можно сказать, началась достойная история возрождения монастыря. Храм это деревянный, строила якутская бригада. Как известно, в национальной традиции якутской есть и любовь, и способность к деревянному зодчеству. Это мы можем видеть не только во многих постройках, домах, иногда многоэтажных в городах и весях нашей республики, но и часто во многих храмах. Храм нерукотворного Спаса построен в классическом виде, так называемом виде корабля. Этот вид предполагает внешнее видение корабля для того, чтобы верующим напомнить о том, что церковь
не только здание, но сама церковь как общество людей, это есть общество людей, которые как бы путешествуют по житейскому морю, по своей жизни, путешествуют от одного берега, от начала к берегу главному, основному, ко Христу. Поэтому этот вид корабля, он достаточно древний и классический для многих храмов. Но вот наш храм, храм-корабль, в котором уже много верующих плывут ко Христу по своей жизни, по своей вере. Люди разного возраста, это и совсем младенцы, которые приносят на руках в буквальном смысле этого слова на богослужение, и старцы, убеленные сединами. Именно на этой территории Спасского монастыря когда-то находилось еще и кладбище. Это территория, где находился Спасский собор каменный, красивое каменное величественное здание собора. Слава Богу, пока территория свободная, надеемся, что исторически место этого собора и погребение настоятелей монастыря и известных людей нашего города, нашей Якутии, здесь будет восстановлено для почитания не только церковного, монастырского, молитвенного, но и для почитания общественности, жителей и гостей нашей республики. Но чем бы это ни увенчалось, все же есть большое счастье в том, что Спасский мужской монастырь продолжают восстанавливать. Наш выпуск подошел к концу. Встретимся ровно через неделю. Мы ваш ориентир в мире недвижимости.